Всем привет, с вами Мистер Крист. Сегодня я буду строить механизмы специально для вас. И сегодня то, что я буду показывать, это будет камином. Сейчас я покажу, как же его строить. Нам понадобится один железный блок, один адский камень, два липких поршня, раздатчик, красная пыль, красный факел, рычаг. Все. Нам понадобится вот такая конструкция. Ставим вот так. Так. Здесь ставим раз, два, три. Так вот. Здесь. Так вот здесь ставим. Надо, чтобы поставить их вот так вот. Сейчас я вырезал. Так, здесь ставим. Нет, неправильно поставили. Сейчас вот так. Теперь ставим мы. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три. 4, 5, 6. Теперь ставим 2, 3, то есть даже раздатчик. Это надо ставить с той стороны. Раз, два, три. Ставим сюда вот эту такую штучку. Ну, и для красоты можно поставить железные прутья. Так, вот, раз, два, три, 4, 5. Вот. Да, идем дальше. Чтобы вот все работало, следи, пожалуйста. Делаем вот так. Раз, два, три. Ставим сюда один штучку. Итого у нас получается так. Но, если вы видите, что здесь, ставим здесь еще. Все. При помощи одного нажатия кнопки у нас зажигается. Забыл совсем. Извините, пожалуйста. Забыл то, что нам еще нужно 2 зажигалки. 3 даже. Я забыл то, что 3 раздатчика. Блин, извиняюсь, конечно. Извините, я что-то скосячил. Так, не отвлекаемся. Идем дальше. Так, ставим. И, конечно же, раз, два. Теперь нажимаем на рычаг. Ставим. Забыл. Теперь я вспомнил. Вот так, так. И видите, как нажалось. Нажимаем. Хоп. Все. Хоп. Хоп. Нажалось. Оп. Все хорошо. Таким образом можно сделать себе дом. Например, я сейчас поставлю такой себе мини-домик. Ходим. Так, например, сюда можно стульчик там поставить сейчас. На ступеньки, например. Вот камень. Ну, не камень, а такие вот. Раз, два. Теперь ставим. Можно такие блоки поставить. Раз, два, три. Все, видите, зажглось. Убираем все. Классный механизм, конечно. Вот. На этом все. С вами был Мистер Крист. Ставьте лайки, подписывайтесь. Да, и забыл совсем сказать. Чем больше лайков, тем больше видео. У меня желаний очень много снимать видео. Так что не подведите. Поставьте лайк, подпишитесь. Да. И может даже я буду снимать видео на камеру. И, конечно, как говорится, всем удачи, всем пока.